Добрый день, друзья! Канал «Голоса Сибири» с наступающим праздником, с Днем Победы. И сегодня вы уже поняли, кто будет с вами говорить. Сегодня вступительное слово, стихотворение от Николая Комиссарова и первая песня. То есть он начинает наши трансляции, посвященные празднику Дню Победы. Не забывайте про ваши лайки, они очень помогают развиваться каналу. Делитесь, приглашайте ваших друзей. С праздником всех! Николай Комиссаров, с Богом! Вот и снова праздник к нам пришел весной. Майский, самый главный, празднуем страной. Славных победителей чествует народ. Поклониться, вспомнить, и так каждый год. Юноша, подросток, с прадеда портретом шел в бессмертный полк, не спеша с букетом. Шел, и вдруг привиделось пареньку тому, листья зашумели, что-то не пойму. На него с портрета посмотрел друг дед, улыбнулся парень прадеду в ответ. Говорит ему он: нас ты не забыл. Значит, не напрасно я голову сложил. Внук, хоть мой ровесник, хоть моложе ты, там лежат ребята, отнеси цветы. Ведь мужчинам дарят, знают, что их нет. Не стесняйся, парень, возложи букет. Так вот получилось, грозный враг пришел, здесь у нас могилу он себе нашел. Но и наших много полегло в войне, чтобы жить свободно вы могли в стране. Уходили мы землю защищать, родину свою от врагов спасать. Помните, сыны, вы наказ простой. Если вновь война, вы идите в бой. Вы за нас живите, нам не довелось. Вы за нас любите, нам ведь не пришлось. Вы за нас молитесь, воины страны, родины солдаты, не пришли с войны. Песни, чтобы пели, танцевать могли, строили, трудились, к новой жизни шли. За закатом снова приходил рассвет, жизнь идет по кругу, молвит внуку дед. И опять весною вновь растает снег, снег он тоже пища для полей и рек. Все это увидеть нам не суждено, в книгах, на страницах мы живем давно. За Россию нашу можно смерть принять. Засияло солнце, чтоб над ней опять. И за мать и внуков армия и флот не позволит грабить землю и народ. И последний, внучек, дам тебе наказ. Помните и дальше, помните о нас. Улыбайтесь, люди, вашей нет вины, что бойцы-солдаты не пришли с войны. Было ли это правда, сам я не пойму. Или же все приснилось пареньку тому. Важное событие из далеких лет передал послание прадеда портрет. Споемте, друзья, ведь завтра в поход уйдем в предрассветный туман. Споем нам подпоет седой боевой капитан. Прощай, любимый город, уходим завтра в море, и ранней порой мелькнет за кормой знакомый платок. А берег окутал туман.
платок голубой.